тогда, когда у тебя реальная эмоция, да, ну то есть какая-то ситуация случилась, сложилась, еще что-то произошло, всегда надо сделать стоп. Вот это очень важно. Почему? Остановитесь на минуту, 2, 3, просто замрите. Вот где вы там стоите, сидите, лежите или еще что-то, замрите. Когда мы начинаем активно двигаться, мы эту эмоцию начинаем транслировать по всему организму, на клеточном уровне. Мы ее очень сильно усиливаем этим. Следующий момент. Подключаются все те другие эмоции, которые были до этого в предыдущей жизни, связанные, например, с этой эмоцией. И тогда вдруг вот такая эмоция превращается в какое-то такое очень мощное, очень сильное состояние, да, явно неположительное. Мы не можем мыслить, отключается логика, отключается здравый смысл, мы начинаем делать какие-то неправильные поступки совершать. Поэтому очень важно сделать вот этот стоп. Когда ты остановился, еще лучше, когда ты успокоил дыхание, да, то есть начал дышать, ну, с некими паузами, вдох, выдох, вдох, выдох. Тогда у тебя приходит следующая стадия, когда ты понимаешь, как эту эмоцию направить в твое результативное, нужное действие. Итак, первое, что мы делаем, когда нас захватывает эмоция, мы делаем вот этот стоп, остановку. Какие еще правила необходимо соблюдать при воздействии, при взаимодействии с другими людьми, для того, чтобы переключить их эмоциональное состояние в вашу нужную для вас пользу? Это чувство юмора, разрыв шаблона и «простите меня». Почему именно «простите»? Дело в том, что каждое слово несет некий информационный смысл, вибрационный смысл. «Извините» слово вроде бы по содержанию то же самое, но на самом деле через «извините» мы усиливаем чувство вины, а это приводит к неврозу. Да? А «простите меня» — это говорит о том, что я хочу, чтобы наши отношения были простыми, чтобы мы легко с вами просто договорились. И вот удивительно, по смыслу вроде бы одно и то же слово, а энергетически совершенно по-разному воздействует. Еще один мощный способ управлять эмоциональным интеллектом — это снизить уровень своей гордыни, осознанно снизить его. Да? Когда мы снижаем уровень гордыни и повышаем амбиции, на этом разрыве очень мощно растет, моментально растет наша успешность. Итак, 3 способа воздействия на состояние других людей. Это юмор, это «простите меня» или благодарность. И 3 — это разрыв шаблона.